Доброго времени суток, друзья! Мы сегодня поговорим, как сделать пальчики из самозастывающего пластика ладов. Сделаем их так, чтобы они у нас были крепкими и не ломались. Для этого нам понадобится арматура для пальчиков. Я использую обычные скрепки нерифленые, клей, ПВА Супер Столяр, который быстро сохнет. Еще нам понадобится, конечно, стеки, ватный диск, шкурки и мой любимый следок. Итак, давайте приступать к работе. Прежде чем сделать любую кисть для куклы, естественно, нам надо рассчитать ее, то есть понять, какого она будет размера. Для этого мы сейчас сделаем с вами маленький технический чертеж. Размер кисти обычно бывает у взрослого человека женская кисть от подбородка до середины лба, а детская примерно до бровей. Но поскольку мы делаем с вами кукол, у них мы делаем всегда кисти намного меньше, чем у людей. Это им придает более изящность, миловидность, такую кукольность. Поэтому я сейчас нарисую схематичный чертеж для кисти, а вы уже будете сами определять, какого они размера должны быть у вас. Итак, мы делаем 2 квадрата. В этой части у нас будет сама кисть, а в этой части у нас будут пальчики. Так, если мы разделим условно напополам, то большой у нас палец где-то будет вот так. Потолще его нарисуем. Здесь идут 2, практически они одинаковые бывают. Дальше идет мизинец. Мизинец идет по первой фаланге безымянного пальца. Ну, здесь немножко сделаю поуже. Вот примерно такая схематичная получается у нас кисть по чертежу. Большой палец идет у нас сбоку. И длина его примерно вот по линии соприкосновения пальцев с самой ладонью. Вот такой условный чертеж. Так, теперь линия входа пальцев идет у нас скругленная. То есть мизинец входит чуть ниже, чем все остальные пальцы, несмотря на большой. В нашей кисти, чтобы она у нас была крепкой, чтобы пальчики у нас не вылетали, когда мы с ними начинаем играть, потому что кукла у нас идет шарнирная, мы всегда взаимодействуем, ручки берем, двигаем, а ручка у нас очень плотно прилегает к руке под давлением резинки, поэтому приходится делать определенные усилия, чтобы кисть хорошо двигалась. И мы можем, конечно, схватиться за пальчики и неосторожно нажать, и они могут сломаться. И вот чтобы таких неприятностей у нас не происходило, я сделала в этих кистях хорошую такую очень надежную арматуру. Арматура проходит в пальчиках у нас посередине пальцев, не доходя до конца, а вот большой палец у нас идет арматура вот под таким углом, тупой угол. Еще такая вещь, чтобы просчитать, где у вас будут проходить у нас вот эти вот фаланги, можно сделать все очень просто. Вот вы берете палец, ногтевая пластина, вы умножаете ее на 2, это у вас первая фаланга. Дальше вы делаете 3 таких отрезка, там, условно 1, 2, 3, это у вас будет вторая фаланга, и еще 4. 1, 2, 3, 4. Это у вас будет вход уже в ладонь. То есть вот так вы можете просчитать, где у вас будут фаланги любого пальца, отталкиваясь просто от ногтевой пластины пальца. Я думаю, с технической частью мы сейчас завершили, переходим к практике. Поскольку я вам большой нарисовала чертеж, у нас на самом деле будет чертеж намного меньше. Вот такая вот ручка у нас будет. Чертеж я взяла из курса «Как сделать шарнирную куклу и не сойти с ума». Вот такую вот кисть мы сейчас с вами будем делать. Сейчас мы с вами наметим границы арматуры, которую будет проходить внутри пальчиков. Она начинается миллиметр, не доходя до края, до кончиков пальцев. И примерно где-то на 5 миллиметров, не доходя до нашего шарнира, который будет вставляться в кисть. Намечаем вот такие вот отрезки, и большой палец также идет сюда и под углом.
Он должен вставляться так, чтобы вот эти вот арматуры внутри ладони у нас не мешали ему входить в ладонь, чтобы он, когда мы его будем вставлять в кисть, не собрал у нас внутри всю эту арматуру и не сломал нам эти все пальчики, которые уже стоят на месте. Я думаю, мы сейчас начнем, и вам будет намного понятнее. Итак, берем обычную проволоку, я ее разгибаю, это 5 сантиметров. Проволока не рифленая, стальная, очень упругая. Вот я ее даже вот так вот пальцем, мне ее согнуть крайне сложно. Понимаете, да, что если уж пальцем сложно ее согнуть, а если мы сейчас еще будем наращивать на нее слой плеточный, потом еще пластик, поэтому пальчик становится достаточно прочным. Отрезаем нужное количество нужного размера проволочек. Можно сразу вам резать для 2 кистей, то есть вы же планируете 2 кисти делать наверняка одинаковые, поэтому сразу режьте в 2 экземплярах, чтобы у вас пальчики были одинаковые на обеих руках. Я вам сейчас покажу на одном пальчике, поскольку я уже сделала заготовку, я покажу вам, как сделать пальчик. Пластик на голую вот эту железную поверхность металлическую приклеить крайне сложно, и потом впоследствии могут возникнуть такие неприятности, когда если у вас пальчик стукнется об что-то, пластик может легко слететь с этой гладкой поверхности, то есть пластику не за что зацепиться. Поэтому, чтобы избежать этого, мы с вами сейчас подготовим. Мы сделаем небольшую прокладку между проволокой и пластиком. Для этого нам понадобится обычный ватный диск, клей ПВА и кисточка. Щедро смазываем. Берем небольшой кусочек ватки, вот прямо прозрачный. Много делать не нужно, потому что она может потом создать ненужный лишний объем, а это нам только мешает в работе. Вот так вот прямо скручиваете, получается вот такая вот поверхность. Кончики срезаем. Если у вас случилось так, что у вас не вся вата, скажем так, пропиталась клеем, вы можете всегда ее сверху снова промазать и укрепить верхний слой. Так, промазали и еще раз прокрутите пальчиками, чтобы все ворсинки, слои ваты, которые не пропитались, у вас пропитались. После того, как они у вас высохнут, высыхают эти заготовочки очень быстро. Мы должны наметить с вами линию фаланг, по которым мы будем сгибать пальчики. Когда пальчики маленькие, я их сгибаю только в 2 местах. Вот в основной, вот этой вот средней фаланге и в линии входа в кисть пальчика. Сгибать пальчики вот в последней фаланге не стоит, я думаю, это не совсем будет красиво при таком размере пальчика. Будет смотреться рука, вот, ну вот как вот такая вот, не знаю, ну некрасивая будет поза руки, мне это не всегда нравится. Прежде чем сгибать пальчики, сделайте для себя какую-то схему, какая будет у вас рука, что она будет выражать. Может, вы хотите что-то сделать более такое вот, распальцовку более такую яркую, наглую, а может быть наоборот, вам надо сделать такую более расслабленную руку. Хотелось, чтобы в любой позе кисть смотрелась органично, поэтому вот какая-то расслабленная, красивая поза руки, кисти будет наиболее уместно. Но иногда и бывают очень интересные распальцовки. Посмотрите, понаблюдайте, вообще зарисуйте для себя какую-то позу кисти, какая вам больше нравится. Сейчас в шарнирных куклах очень любят делать всякие разные, иногда даже очень вызывающие, наглые, красивые распальцовки. Это уже дело вашего вкуса и интереса. Вот здесь у меня еще такая есть ручка, она не доработанная до конца, но вот здесь вот пальчики в 2 раза длиннее, и здесь, конечно, с ней уже играть намного интереснее. То есть тут можно уже подвигать сильнее, распальцовку сделать более яркую, более подвижную, амплитуду сделать пальцев более сильнее, чем вот с маленькой рукой. Если вот я сейчас вам сравнить, вроде, казалось бы, состояние пальцев практически одинаковое, а характер кисти, да, он разный. Если здесь что-то такое немножко милое, выпендрежное немножечко, ну так, извините меня, то здесь уже более что-то элитное, такая аристократическая кисть, более вытянутые пальцы, такие музыкальные, красивая позиция пальцев. Поэтому
вот даже через руку можно диктовать уже характер, стилистику куклы, поэтому я вот настаиваю, чтобы вот вы этому уделили достаточно внимания, чтобы ваши руки только украшали и более дополняли образ этой куклы. Поэтому не ленитесь, работайте, смотрите, экспериментируйте, наблюдайте и делайте. Итак, давайте вернемся к нашим пальчикам обратно. Итак, устанавливаем метки, где мы будем сгибать пальчики по фалангам. Я сделаю среднюю фалангу среднего пальца и вход. Чтобы нам согнуть вот эти две меточки, руками у вас ничего не получится, потому что проволока достаточно упругая, и вы можете сделать это не точно, поэтому мы делаем это двумя инструментами. Руками мы это не сделаем, поэтому мы учимся работать инструментами. Это плоскогубцы и круглогубцы. Зажимаем пальчик по меточке и сгибаем. Сильно сгибать не надо, чтобы у вас не напоминали ваши пальчики грабельки такие, знаете, не очень эстетичные. Все. Я вот на этом остановлюсь. Еще хочу вам сказать, вот если вы захотите сделать вот такой вот взъем пальчика, очень такой резкий вверх, вот такое состояние пальцев, то здесь вам придется палец согнуть вот так вот. Берем пластик, он должен быть хорошо размят, очень пластичный, чуточку влажный. Пальчиками аккуратно смачиваем, просто вот так вот пальчиками, сильно мочить не надо, обтягиваем нашу арматуру пластиком. Постарайтесь сделать так, чтобы у вас не было воздуха между проволокой и пластиком. Если попадает туда воздух, пластик потом плохо присоединяется к проволоке. Если там появляется воздух, при ударе такой пальчик может отколоться. Так что, пожалуйста, делайте все аккуратно, не торопитесь. В конце, то есть вот здесь вот, старайтесь сразу закруглять, делать такую скругленную плоскость, вот как у нас идет пальчик такой скругленный, так и здесь сразу задавайте правильную форму пальца. Вот такой пальчик у нас получился. Здесь можно просто смазать на проволочку. Полностью затягивать проволоку пластиком не стоит. Во-первых, можете потеряться, где у вас начало, где конец пальца. А во-вторых, мы будем вставлять этот пальчик в пластик, и лишний пластик здесь в принципе не нужен. Посмотрим, хватает ли нам пластика. Да, все, вот до линии, если вам видно, вот до этой линии вход. И мы обтянули нашу проволоку пластиком. Теперь наши пальчики идут сушиться. Сушить их лучше быстро, либо в духовке. Можно положить на какую-нибудь железную или фарфоровую, или фаянсовую тарелочку или подставочку. И примерно около 80 градусов поставить на небольшое время, минут на 20, на 30, чтобы они очень быстро высохли. Можно еще сделать один экспресс такой метод. Вы просто кидаете пальцы в стакан обычный, берете фен и гоняете горячим воздухом фена в стакане эти пальчики. Они быстро-быстро высыхают, но во всяком случае они приобретают уже жесткость определенную, с которой уже можно работать. Но вообще рекомендую быстро пальцы высушивать, потому что проволока, если влажно в комнате или вы очень много взяли воды в пластик, проволока может дать ржавчину, а ржавчину вывести потом с пальцев становится очень-очень сложно. Поэтому чем быстрее вы высушите пальцы, тем лучше будет результат конечный. Вот у меня такие есть пальчики, они у меня уже высохли. Переходим к чертежу. Нам нужно теперь взять вот такой кусочек пластика, как указано на чертеже. Примерно он будет у нас толщиной 3-4 мм. Вот такая у нас получается подушечка из пластика. Определяем середину. То есть видите середина и какой палец у нас проходит через середину. Средний. Начинаем работать. Вот перед нами пальчики. Во-первых, вам надо быстро их идентифицировать, то есть понять, где у нас серединный палец, какой у нас мизинец, где большой. Большой у нас вот этот, который идет под прямым углом, под тупым углом, самый-самый согнутый.
Вот этот пальчик у нас идет указательный, я специально его сделала таким вот по виду, чтобы его сразу отобрать. Вот этот у нас средний, это безымянный, нет, вот, наверное, это безымянный, а вот это будет вот мизинец. Но прежде чем вставлять все пальчики, пожалуйста, их отшкурьте, сделайте такую быструю черновую обработку, чтобы они у вас были примерно все одной толщины, потому что когда, может, вы лепили, вы не сделали их одинаковыми. Всякое бывает с сырым пластиком, еще если отсутствие опыта, и разные могут быть проблемы. А когда они уже сухие, их намного легче привести под одну форму, толщину. Поэтому быстро-быстро их обработайте, чтобы они все были у вас пряменькие. Но в то же время соблюдайте форму, чтобы они были похожи на пальчики. Давайте их вставлять. Начинайте всегда со среднего пальца. Ну, мне так на самом деле удобнее. Я немножко смачиваю конец пальца и вставляю не совсем посередине, немножко сюда, сбоку. Вот если тут середина, видите, как проходит середина и как проходит палец. То есть палец идет не посередине. На 2/3 он уходит влево, и на 1/3 он уходит вправо. Примерно так. Так, смачиваем основание. Берем уже стек и аккуратно натягиваем сырой пластик на наш пальчик, то есть примазываем их. И стараемся сравнять толщину ладони с пальцем. Вот как только вы вставили первый пальчик, обязательно проверьте по чертежу, чтобы длина пальца была ровно такая, как на чертеже. Такой вот некрасивый жест у нас немножко получился. Дальше переходим к указательному пальчику. Также мы его смачиваем и вставляем. Вот такой у нас будет выпендрежный немножко. То есть видно, да, какой он сбоку? Он идет чуть ниже, чем средний палец. Уже примазываем. Сразу смотрите, чтобы пальчики шли прямо, а не сильно разбегались как бы в сторону, вот так, чтобы у вас не было. У нас пальчики практически немножко расходятся, но это зависит от распальцовочки и какого эффекта вы хотите добиться. Например, если вы хотите вот так, что-то у вас такое, то, конечно, у вас идут пальчики веером. Если вот так, то они даже иногда находят друг на друга. Так, периодически сглаживайте шов влажной кисточкой, она хорошо обновляет, не дает высохнуть пластику. Когда он начинает сохнуть, он начинает просто трескаться и отходить. То есть всегда держите пластик в таком хорошем рабочем состоянии. Пока пальчики мы будем делать очень плотно друг к другу. Они у нас толще, чем нужно, и мы потом с ними будем работать, приводить их в нормальный вид, и потом они станут тоньше, поэтому между ними появится такой хороший рабочий зазор. А пока они у нас идут плотно-плотно друг к другу. Теперь идет следующий пальчик, чуть ниже среднего, но не всегда он такой же, как безымянный. Вот если вы посмотрите на пальцы, вот у меня безымянный длиннее, чем указательный. У кого-то наоборот, у кого-то они на одном уровне. В общем, тут, в принципе, нету готовых решений. Смотрите на свои пальцы, пальцы друзей, детей, изучайте. Это очень интересно. Мизинчик. Тоже смачиваем и вставляем. Мизинчик должен быть значительно меньше, чем все остальные пальчики. Также примазываем. Мизинец идет в край ладони, и он вставляется чуть ниже. Помните, да, по чертежу у нас идет скругление. Вот такие пальчики у нас получились. Теперь вставляем большой палец. Большой палец вставляется сбоку. Мы сейчас его тоже смочим. Он вставляется сбоку, вот так вот входит в ладошку. И надеюсь, он аккуратно сейчас у нас войдет и не помешает другим пальчикам. Все, вот он вошел. Все, мы сейчас его примазываем. И еще такая важная деталь. У нас
рука, вот наша рука, мы вот так вот не ходим, да, мы всегда расслабленно, если расслабили, видите, куда у нас палец? У нас, когда мы расслабляем руку, пальцы у нас немножко опускаются, и большой палец, как правило, идет сбоку. Поэтому мы тоже сейчас этот пальчик опустим вниз. Вот так вот. Так, с большим пальцем мы разобрались. Теперь давайте немножечко поработаем с распальцовочкой вот этих основных 4. Обычно я беру вот на пальчик, кладу ладошку вот эту, чтобы скруглить поверхность. У нас ладошка, она скругленная, мы не ходим вот так вот с прямой ладонью. Она все-таки в расслабленном состоянии дает такую скругленность. Поэтому я нашу ладошку тоже немножко скругляю, чтобы придать ей более живое, выразительное такое состояние. И пальчики можно тоже подвигать сейчас, насколько они вам, конечно, дадут, потому что у нас там арматура, она может немножко вылезти, если вы начнете двигать больше, чем они, скажем, могут вам это позволить. Вот немножко подниму мизинец, остальные уведу вниз. Вот примерно вот такую распальцовочку я сделаю сейчас. Знаю, вот так вот видно. Немножко еще большой палец подвигаю. То есть вот сейчас вы можете немножко их подвигать, посмотреть, отнестись к этому процессу творчески. И если вас такая позиция руки устраивает, вы просто берете ее, откладываете сушиться. Лучше сушить тоже быстро, в духовке или на батарее, если отопительный сезон. В общем, делайте это достаточно быстро, чтобы, во-первых, быстрее вернуться к работе, а во-вторых, чтобы избежать неприятной ржавчины, которая может, собственно, вылезти. Мы ее откладываем. Итак, наша ручка высохла. Вот она такая у нас получилась. Что вам надо сделать, чтобы привести ее в чувство? Ну, прежде всего, конечно, мы ее обработаем, чтобы она имела более-менее гладкий вид. Сейчас покажу, как доработать пальчики до более живого вида. На данный момент она сейчас это просто заготовка. Я сейчас покажу вам на примере одного пальца, как проработать и сделать пальчики более живыми, а вы уже потом сами проработаете все пальчики. Тут ничего сложного нет. Во-первых, я очень часто нарабатываю сверху объем, чтобы вот все равно она получилась у меня очень плоской такой поверхность. Я добавлю его, этот объем, как бы скругляя поверхность кисти сверху. Теперь каждый пальчик надо будет проработать. Вы можете сделать его потоньше, просто отшкурив. Но я не очень люблю шкурить, потому что это затратно, не всегда видно результаты. Я просто перехожу к сырому слитку. Идеальная вещь, чтобы сгладить маленькие детальки. То есть вы проходите вот кромкой слитка между пальчиков. И старайтесь кончики сузить, потому что у нас кончики пальцев намного тоньше, чем основание. И вот чтобы придать кисти более такую выразительную форму, пальчики немножко скругляем. Очень осторожно работайте, потому что вот такой вот прием очень сильно снимает объемы, быстро и сильно, а потом они еще высыхают и совсем становятся тонкими. То есть выгладить пальчики можно очень быстро, но делайте это все аккуратно, чтобы у вас не вылезла проволока вдруг, если она у вас не посередине где-то там. И долго с ними не взаимодействуйте, не работайте долго с сырым каким-то инструментом, там та же кисть, потому что пальчики быстро размякают, а пластик очень тонкий, и может слететь просто пластик с проволоки, если вы сильно долго будете его размачивать активно. То есть видите, да, что вот уже пальчики становятся совсем тоненькими. Ну вот я бы, наверное, еще с этим пальчиком поработала и с мизинчиком. Если вам не понравилась поза пальцев, ну вот высохла она вам не понравилась, вы можете сломать все и поставить пальчики заново, как вам захочется, прямо в эту кисть. То есть можно их сломать, вытащить,
кажется, что это дико, но иногда мне категорически не нравится поза пальцев, и лучше сломать, переделать, чем терпеть это все, потом мучиться, выводить эту кисть. Я думаю, уже видно, что пальчики стали достаточно тоненькие. Вот то, что мы с вами слепили, то, что мы можем сделать. Так, теперь как оживить ладошку? Чтобы оживить ладошку, просто надо на ней нарастить вот эти вот костяшечки, вот эти вот суставчики, фаланги, вот эти костяшечки, когда нарастите, у вас сразу кисть приобретет такой достаточно выразительный вид. Я беру маленький-маленький кусочек пластика, прямо совсем маленький, определяюсь с местом, смачиваю и накладываю. Это такой медитативный процесс. Торопиться нельзя, да у вас и не получится. Вы каждую костяшечку просто примазываете. Делайте больше, чем нужно. Вот тут видно, что она больше, чем нужно. Это не страшно, потому что пластик усыхает. И если вы сделаете меньше, вам придется повторять. Лучше потом сошкурить излишки, чем потом наклеивать. Я всегда люблю больше убрать лишнее, чем добавлять пластик, потому что требует высыхания, а срезать всегда проще. Вот такие костяшечки наращивайте на каждом пальчике. Из-за того, что пальчик вот так загнут, мы делаем только вот здесь. Когда идет пальчик, например, вот средний, мы делаем только на средней фаланге и на вход в ладонь. Вот сюда мы тоже сейчас добавим. Если вы обратите внимание, вот здесь у нас идет суставчик и вот здесь. И вот мы вот эти две вещи оформляем аккуратненько. Все, и вот так каждый пальчик проработали. Большой палец тоже делаем. Сустав вот этот вот. Фаланга и вход в ладонь сюда. Далее переворачиваем. Здесь делаем холмы. У нас их 3. У большого пальца. С другой стороны ладони. Все, наложили все необходимые объемы. Можете сразу прорисовать линии, если хотите. Пока остановимся на этом. У нас, в принципе, должна получиться вот такая вот ручка. Посмотрите на свою руку, посмотрите, как она устроена, как проходят наши косточки. Вот это вы все можете, в принципе, перенести на свою ручку. Но не всегда детская ручка, она всегда чаще бывает пухленькой. И вот этих вот косточек, они не так ярко выражены, как на взрослой кисти. Так что, если вы делаете какую-то маленькую детскую ручку, то, наверное, сильно увлекаться косточками здесь не стоит. Вот, например, здесь будут эти косточки более уместны. Но вот эта ладонь пока еще до конца не пролеплена. Но вот здесь можно уже сделать такие красивые косточки, которые у нас идут прямо в кисти. Так, на этом, я думаю, мы с вами закончили. Мы с вами сегодня разобрали, как сделать очень крепкие и надежные пальчики для наших куколок. Я думаю, этот материал вам был полезен. Всего доброго, до новых встреч!